Привет, друзья! Добро пожаловать в мой январский влог. И начну я его сразу после новогодней ночи с 1 января. И уже по традиции начну его с раннего утра и красивого рассвета. И в этом влоге я покажу вам некоторые подарочки, расскажу вам об итальянском празднике и традициях, а также замотивирую вас на уборку и организацию. Смотрите, какой красотой меня встречает Новый год и Новый день. А сейчас пойдемте завтракать. Сегодня приготовлю банановый смузи. Может, и для вас это будет идеей к завтраку. Как раз у меня остались слишком спелые бананы, а для приготовления смузи это еще лучше. Приготовлю и для мужа, и для сына, так что использую все 3 банана. Это очень просто. Нарезаю бананы на кусочки. Добавляю пару ложечек сахара и добавляю молоко. 200 мл молока на 1 банан. Вместо сахара можете добавить меда. И взбиваю погружным блендером. Вот и готово, я же говорила, что это просто. И получается быстрый, вкусный и полезный смузи. Ну а теперь давайте откроем что-нибудь вкусненькое к завтраку. Нам подарили Пандору, это новинка этого года. В прошлом видео я вам показывала классический Пандору, а этот назвали Панмору из-за того, что он темный. Шоколадный Панмору с добавлением какао и шоколадными каплями. И вместо сахарной пудры в коробке был пакетик какао для посыпки. Видите, какой он темный? Сейчас я его посыплю какао и попробую. Такой я еще не пробовала. Давайте вместе попробуем. Я надеюсь, вы уже налили себе чашечку чая или кофе. Как вкусно! Вообще-то я очень переборчива в сладостях, но этот мне очень понравился. Кстати, он и не такой сладкий, как классический Пандоро. Вот мы и позавтракали, а сейчас я вам покажу, какой красивый вид у меня с балкона на горы. Это, конечно, не близко, но все равно приятно видеть эту красоту, выходя на балкон. При рассвете не было видно снега в горах. Красиво, правда? А сейчас покажу вам мой подарок, который я получила на Рождество. Я так хотела эти духи, и когда муж меня спросил, чего бы мне хотелось, я сразу ему сказала о моем желании. Он меня всегда спрашивает, и вы знаете, мне так больше нравится, зато я получаю то, что действительно желаю. И он не ломает себе голову, чтобы подарить. Девчонки, напишите, а вы как предпочитаете, получать что-то сюрпризом или по просьбе? Вообще-то я просила духи, а он мне подарил набор духи и молочко для тела. Посмотрите на эту бутылочку, как маленькое яблочко. Это из люксового сегмента, у меня был пробник этих духов. Это очень приятный аромат с оттенком сладости. Приятный. Я бы больше назвала его зимним, и он достаточно стойкий, мне хватает одного брызга, иначе будет перебор. Давайте покажу и молочко. Аромат такой же, как и у духов. Ой, я так рада! Сколько нам, девочкам, нужно для радости! А сейчас покажу вам, какой интересный чай подарили Вадиму.
Это разные виды травяного чая. Он у меня вообще фанат чая. Дома у нас всегда огромный выбор. Он говорит, что чая много не бывает. Видите различные сборы растений, цветов и кусочки разных фруктов? Сейчас мы с вами посмотрим поближе, самое интересно. Этот назвали яблоко с корицей, но я прочитала, туда входит еще шиповник, изюм и гибискус. А этот назвали теплые объятия. Сюда входит изюм, бузина, кусочки папайи, шиповник, гибискус, какао, кусочки шоколада, черная смородина и кусочки клубники. Богатый сбор, мне уже хочется попробовать этот. А этот назвали «Любовь с первого взгляда». Такие интересные названия. А сюда входят кусочки яблок, имбирь, изюм, миндаль, семена аниса, кусочки корицы и кусочки апельсиновой корки. Прикольный сбор. А этот назвали «Лесные ягоды». Сейчас посмотрим, что сюда входит. Цветы гибискуса, кусочки яблок, шиповник, бузина, черника и листочки ежевики и смородины. Тоже интересный сбор. А этот назвали «Бутоны роз». В пакетике прямо видны маленькие бутончики роз. И еще сюда входят кусочки груши, дыни, киви и лепестки роз. Тоже интересное сочетание. А этот апельсин с эвкалиптом. Сюда входят кусочки апельсина, яблок, лимона, шиповник, гибискус, листочки эвкалипта и календулы. И даже кусочки абрикос и моркови. Тоже интересное сочетание вкусов. С удовольствием попробую. Такие я еще никогда не пробовала. Несмотря на то, что они запакованы в пакетике, от них исходит такой аромат. И еще нам подарили вот такие в пакетиках. Это тоже травяные чаи. Что-то в этом году нас задарили разными видами чая. В этой коробочке 6 разных видов. И еще такой, это уже черный чай с ароматом персиков и с ароматом лесных ягод. Раз уже у нас появилось столько нового чая, я решила навести порядок на чайной полке и организовать все как можно лучше. У меня есть вот такой контейнер, сейчас я организую в нем весь травяной чай в целлофановых пакетиках. Пока организую так, а потом подумаю, если можно организовать еще лучше. А еще у меня есть вот такие контейнеры для чайных пакетиков. Сейчас все пакетики организую по этим контейнерам, и будет все красиво и удобно. Вы знаете, я так люблю все организовывать, и если честно, дома во многих местах нужно переорганизовать. Но мне часто не хватает на это времени, но постепенно буду этим заниматься и делиться с вами. Все пакетики я сложила в контейнер, а теперь покажу вам результат. Видите, как я все красиво организовала? Когда открываю, прям глаз радуется. Конечно, нужно навести порядок и на других полках, но все постепенно сделаем. А вечером 1 января я решила уделить момент самой себе, устроить момент релакса и посвятить время моим мыслям. И, как говорится, побыть сама с собой наедине. Устроила себе приятную атмосферу, зажгла свечи, заварила себе травяной чай, один из новеньких вкусов попробовать. И решила себя побаловать шоколадными конфетами. Смотрите, какие у меня тут вкусные конфеты. Но самые мои любимые – это Ferrero Rocher. Вот такие золотые шарики. Я их обожаю. Люблю еще и Рафаэлло, но эти самые мои любимые. Я их обожаю. Кто еще их не пробовал, обязательно попробуйте. Этот шарик из тонкой вафельной прослойки, покрытый молочным шоколадом и крошкой из лесных орехов. А внутри ореховый крем и целый лесной орешек.
В общем, это вкуснятина. И, кстати, их изготавливают здесь у нас в Италии. Я их здесь первый раз попробовала. Что-то я вас совсем раздразнила. Девчонки, напишите, вы когда-нибудь устраиваете себе такие моменты релакса? Получается у вас выкроить время для себя? А то сейчас такое время, постоянно куда-то спешим, постоянно не хватает времени. Конечно, особенно те, у кого семья, дети. А с началом ведения канала я поняла, что мне еще больше не хватает времени. Хочется побольше снимать, выкладывать. Вы знаете, меня так увлекает весь этот процесс. Канал стал моей отдушиной, моим творчеством. И я решила с первого дня этого года сесть и прописать с чистого листа следующие мои цели, которые мне бы хотелось достичь, и желания, которые мне бы хотелось осуществить в этом году. А в конце года подведу итог и посмотрю, что из этого получилось. Может быть, в конце года и с вами поделюсь моими желаниями и целями. А теперь давайте перенесемся в 5 января. В ночь с 5 на 6 января в Италии праздник. В Италии этот праздник называют Днем Бефаны. Бефана в переводе с итальянского – это Баба-Яга. Наверное, я вас удивлю, но именно Баба-Яга ночью разносит детям сладости. И все покупают вот таких персонажей для детей, у которых за спиной есть мешочек со сладостями. Эти у меня остались еще с тех пор, когда Вадим был маленьким. Я их до сих пор сохранила. А еще продают вот такие разные носочки со сладостями и дарят их именно к этому празднику. Этот красный носочек я тоже сохранила еще с тех пор, когда Вадик был совсем малышом. И несмотря на то, что сын у меня уже взрослый, я до сих пор покупаю различные сладости и оставляю в корзинках под елкой. А когда у меня есть желание, цепляю на эту елку этих персонажей и засыпаю мешочки конфетами. А еще купила ему такие теплые плюшевые домашние тапочки и ремень, и тоже запаковала и оставила под елкой вместе со сладостями. Давайте быстро пробежимся, я покажу вам, что мы ему купили. Разные чипсы, конфеты, шоколадные плитки, мармеладки, кукурузные палочки, молочный шоколад, белый торони с миндалем, вот такой рулетик, кукурузные шарики, вот такой шоколадный торони с лесными орешками, и еще конфеты, чипсы. И нашла вот такое интересное печенье, покрытое белым шоколадом и с вишневой начинкой. Попробуем. Вот такую шоколадку с кофейной начинкой, кексики с шоколадным кремом, крекеры, еще чипсы, вот такие чипсы, вот такие шоколадные палочки, еще такой рулетик, крекеры, чипсы с беконом, чипсы с паприкой, вот такие шоколадки с мятной начинкой, кофейные конфеты и вот такое печенье, покрытое шоколадом и с апельсиновой начинкой. Как бы покупали для сына, но есть будем мы все. В общем, вы поняли, после этих праздников нужно будет браться за спорт. И еще у моей мамы был день рождения 14 января. Я ей в подарок купила такой электрочайник. Сейчас я его открою и покажу вам. Одной рукой не очень-то удобно. Вот такой красивый, правда? Мне так понравился. Давайте его проверим, чтобы я была уверена, что все работает. Еще с такой красивой подсветкой. Сейчас посмотрю еще, если нагревает, и потом запакую его.
Вода закипела, все работает, можно запаковывать. Мама испекла медовик, и мы собрались у нее на чашечку чая с тортом. Мы уже давно перестали накрывать огромные столы ко дню рождения. Тем более после всех этих праздников уже надоело наедаться. Чисто символически отмечаем за чашечкой чая, ведь самое главное – это провести время вместе. Смотрите, какой вкусный тортик мама испекла и посыпала его измельченными орехами. А я испекла цитрусовый пирог. Получился обалденный пирог с апельсиновым кремом и свежими фруктами. Девочки, кто любит фруктовые пироги, для вас оставлю ссылочку в описании на видео, как я его готовлю. Кто меня смотрит, знает, что я кроме влога выпускаю и отдельные видео с рецептами. Ну и после всех праздников я убрала елку, весь декор и решила заняться генеральной уборкой. Купила новые чехлы для подушек, решила постепенно заменить на всех подушках. Кстати, европейское постельное белье отличается от нашего. Стандартные подушки в Италии примерно 50 на 80. Они крупными квадратными подушками не пользуются. Я купила из плотной хлопковой ткани, и очень удобно, что они на молнии. Я их часто меняю и стираю вместе с наволочками. Единственное, они немного широковатые для моих подушек, нужно будет мне их немного ушить. Не люблю, когда болтаются, люблю, когда они прилегают плотно к подушкам. Я уже помыла люстру, а сейчас расставлю все по местам и повытираю пыль со всех поверхностей. Обычно я стараюсь менять постель и убирать более досконально в пятницу. Несмотря на то, что я еще и работаю до обеда, несмотря на усталость, я готова после обеда еще и убрать всю квартиру. Но зато в субботу я просыпаюсь со спокойной душой, что у меня все чисто, везде порядок. Обожаю это чувство. И уже в субботу и воскресенье я отдыхаю. Единственное, я почему-то люблю убирать, когда дома никого нет. Я практически всех выгоняю из дома. Мне кажется, я так больше успеваю сделать, никто мне не мешает, и я это делаю с настроением. А если все дома, я это делаю с каким-то раздражением. Девчонки, напишите, это только я такая ненормальная, или есть еще среди вас кто-то такой, как я? И перед тем, как застелить кровать, я решила пропылесосить хорошенько и матрас. Я не знаю, как у вас, а у меня после уборки всегда такое приятное ощущение полной чистоты. Вы знаете, у меня, когда в доме чисто, у меня даже настроение улучшается. И я чувствую себя более спокойно, уверенно и собрано. Матрас я уже пропылесосила, а теперь перед тем, как постелить чистую постель, я стелю чехол для матраса, как это делают итальянцы. Я уже давно живу в Италии и переняла многие их полезные привычки. Чехол для матраса похож на простынь на резинке, и лучше, если он плотно прилегает. Теперь можно и постелить чистую постель. В последнее время я больше люблю однотонное постельное белье, и чаще всего я стелю белые комплекты. Комплекты я всегда покупаю с простынью на резинке, это намного удобнее. Кстати, итальянцы не пользуются пододеяльниками. В комплект входит еще одна прямая простынь, верхняя часть которой загибается на одеяло у изголовья. Сначала мне казалось это так неудобно, но со временем я к этому привыкла. Сейчас я вам покажу. Размеры этих простыней довольно-таки большие. За счет этого простынь вместе с одеялом снизу загибает под матрас, чтобы все было аккуратнее и никуда не спадало. Одеяло я тоже предпочитаю однотонные. Я думаю, вы уже заметили, что мне нравится серый цвет. Одеяло у меня двухстороннее, и я его стелю то темной стороной, то светлой по настроению. Видите, верхнюю простынь просто загибает поверх одеяла. А нижнюю часть загибает под матрас вместе с одеялом. Остается надеть наволочки. У нас с мужем по 2 подушки, и на нижние подушки я надеваю белые наволочки, а на верхние я купила серые наволочки под цвет одеяла и штор.
Постельное белье я всегда глажу. Я не глажу полотенца, пижамы, часть домашней одежды, но постель я не могу убрать в шкаф неглаженной. Вот и готово. Убираю подушки на место, и кровать заправлена. Еще обратила внимание, что нужно было протереть зеркало. И только после этого я прохожусь пылесосом и мою полы. И теперь могу показать вам результат. Все убрано, везде чистенько. Свежая постель. Прям пахнет чистотой, и душа моя радуется. Эти серые шторы я недавно покупала в Икее, а эту тюль я заменю на белую однотонную. Я ее уже купила, только нужно еще пристрочить тесьму для штор. А на этой серой стене над кроватью я думаю повесить 2 постера в черно-белом варианте. Хочу попробовать сама нарисовать, а если не получится, тогда куплю. С уборкой я закончила, а теперь на кухне добавляю рулон бумажных полотенец. А в ванную комнату купила контейнер для того, чтобы организовать туалетную бумагу, и помещу его в шкафчик под раковиной. И еще купила такой контейнер для того, чтобы организовать фен. Я не знаю, как вы, а я везде отклеиваю этикетки. Мне кажется, без них все смотрится намного эстетичнее. И будет у меня все организовано, и шнур не будет болтаться постоянно под руками. Осталось только заполнить диспенсер для мыла. Я не любитель разноцветных баночек. Купила вот такие белые, лаконичные. У меня 2 таких дозатора. В одном мыло для рук, а в другой я переливаю интимное мыло. Кусковым мылом я вообще не пользуюсь. Видеть постоянно эту мыльницу с размокшим куском мыла мне совсем не нравится. А дозатор — это эстетично, удобно и практично. Ну и на этом с уборкой и организацией на сегодня хватит. Уже наступил вечер, и я немного устала, а завтра наступит новый день, и я проведу его в полном релаксе и с хорошим настроением. Спасибо всем вам, что провели этот январский влог вместе со мной. Надеюсь, вам было интересно, и надеюсь, я вас вдохновила и замотивировала. Ну и на этом я с вами прощаюсь и жду вас в следующем влоге. Всем пока-пока!